Слава всегда не признаем веки веков. Аминь. Отче наш, Христе небесима, да святим имя Твое, да дойде царство Твое, да буде воля Твоя на земле, как и на небо. Хлеб наш насущный дай нам данас и опрости дуга наши, как что мы опрашиваем дужницами своим. И не уведи осущения нас избави от злого. Я осуществил веслом Твоим, Господи, по времени земному радничьи, по тебе, когда сердце пишу нашу же семью, ты отвели нас слушающего сиятия, во слово Твоей жизни, а дед Бенки Параскеви, все продолжишь святого, пресвят ми благим и животворящим Твоим духом. Господи Иисус Христе Божий, аж благослови хлеб, вина в свет, сад и сад и увек и увек. Аминь. Господи Иисус Христе Божий, аж благослови хлеб, вина в свет, сад и сад и увек и увек. Господи, мученицы, жену мне страдал, участвовавше, и вешавшеся, молитеся ко Господу, помиловати ся душа наши. Слава Тебе, Христе Боже, апостол, похвало, мучеником радование, и же проповедь Троица едино слушая. Христос посвятил вас. Христос посвятил нас. Христос посвятил нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвама Свете Петке милостиви очисти мношту согрешенья наши. И сада и увек кое веков. Аминь. Молитва и Богородице милостива, очисти мношту согрешенья наши. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, по множеству шедро Твоих очисти, беззакония. На свидетельше крест Твоя, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Još se molimo za sve one koji danas slave za milo život, mir, zdravlje, spasenje i kova, Gospodu se pomolimo. Pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Jer si milosti čekli, Bog naš, ti slavu nosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, koje vek. Христос истинный Бог наш, молитва прежде своей матери, святый славник и святых апостола, и преблагий человеку люби. Нехи нас дали спасение, и сына святого слава, святого Пентекостовского. Хвала Богу. Хвала Богу. Добро годину, здравию, веселью. Дай Боже. Сына.